Вот и подходит к концу 2017 год, который мы провели с вами весело и непринужденно, разъезжая по стране и играя концерты. Хотим вас поздравить с наступающим Новым годом, чтобы все плохое осталось старым, а все хорошее мы забрали в Новый год. Желаем вам новогоднего настроения, и пусть оно будет с вами целый 2018 год. Мои коллеги Карл Бенц, Готлиб Даймлер, Вильгельм Майбах и Рудольф Дизель присоединяются. Любви, добра и хорошего настроения. С Новым годом!